рассаживайтесь по местам. А если вы очень-очень хотите прочитать стихотворение, после сказочки, хорошо? Договорились? Садитесь. Как тебя зовут? Соломея. Очень приятно, слушаем тебя. Как прекрасны январи, маленькие детки, вам расскажут снегири на еловой ветке, словно яблочки румяные, их животики багряные. У ребят под горкой, под березой щеки красные горят от мороза. Скорее одеваться и бежим кататься. Молодец. Ты подросла. Я помню, тебя в прошлом году приходила к нам. Спасибо вам, ребята.